откуда вы Я приехал из города Броварым, Киевской области. Поломарчук Иван Андреевич. Я болел три раза инсультом. Три раза болел. Очень сильно болел. И вот последний раз я взял тут препараты и начал их принимать принял один курс, сразу стало лучше. стало лучше. И я начал второй курс 14 100, июля, начал второй курс. И мне осталось 16 дней еще. Вот, и я В руки, да, и ноги, да, да, речь. Так, более-менее, но еще не полностью. Все на полностью. Вот, вот и все. Все хорошо. И я приехал поблагодарить его, Карака Саркисовича. И привез ему выписки из больницы все. Вот. У меня был э, был, был, это самое, и повышенное давление. И была аритмия сердца тоже исчезло. Исчезло все, аритмии нету. Я все, бегу, пью, как хочу, что хочу делаю. Аритмии нету. Давление стало 130 на 85, 90, 140, Так, все время. Ну что, а, я должен сказать, у меня очень сильно появилась импотенция. Настолько сильна стала. Мне уже 76 лет, а она очень сильно стала. Очень сильно. Даже я удивляюсь. И я первым это заметил, после первого курса. Так, ну что еще сказать. Ну вот и все. Жду, жду, жду результата. Все, дальше 16 дней и будет видно, что дальше. Все, спасибо Арку Саркисовичу. Спасибо, спасибо, спасибо.